объект. Печка у нас что, визует? Печка визует, печка мин визует. Дымоход 150, 220, 210. И стандартно там дымоход, потолочка, кровля, все. Потолочные разделки. Первая растопка, то есть нам надо затопить, проверить, убедиться, что мы все правильно сделали, что в другую сторону трубы не собрали. Шутка. Открыто все. Так, затопили мы. Сейчас маленько разгорится. Так, все, поддувальчик мы открыли. Все, бумажка, бересты. Значит, сложности установки в чем? Два перекрытия. И они маленько смещены. То есть, когда в новом доме, очень удобно все. У нас маленько получилось в этот раз, что потолочки уже были готовы. Потолочные разделки, то есть проходы были уже готовы. То есть нам нельзя было сместиться куда-то. Мы сняли с потолочной разделки внутренний короб и поставили его без него. Сделали асбестом. Сейчас мы там все покажем. Сделали асбестом, засыпали керамзитом и обложили каолиновой ватой. Все, у нас печь разбирается. Потолочку делаем. Сделали асбест. Поставили площадку. Выставили камин. Какие-то кирпичики? Нет, именно не пилет называется. Нежелательно. Дровами обычно березы, сильно топить. В теплую погоду осины, в такую погоду холодную березы. Допустим, растопили, разгорелось, ничего не открывая, прикрыли поддувальчики. Где-то вот все прикрыли на медленное горение. И вот здесь прикрыли. Можно пару чурочек таких вот прям чурками поставить и сделать на медленное горение, чтобы медленно горело. Медленно, это значит здесь закрыть и там, и да? Там, да, прикрыть, чтобы. Ну, тяга, чтобы была, чуть-чуть, чтобы, да. Ага. Ну, не открывая. Если вы прикроете, при открывании выкинет вами. Ну, сами уже там разберетесь. Все у нас потихоньку разгорается. С вас лайк, подписка, комментарий. Видимо, что-нибудь, может, мы забыли сказать. Площадочка. Так, площадка обычно стандартная, на 150. Вот такая она сделана. Рекомендуем мы снизу еще трубку поставить, еще для фиксации. Так, и здесь вот. Что вы делаете?